Храп. Спокойной ночи, Зук. И тебе, Яя. Зук, ты храпишь. Я не могу уснуть. Это не я. А, не ты? Нет. Ой, слышал? Кто-то храпит в моей кровати. Меня, подожди. Кажется, звук идет отсюда. Да, верно. Смотри, это Карин. Да, наверное, это она храпит. Идем проверим. Сейчас увидим, права ли я. Нет, она не храпит. Но я слышу храп. Ой, смотри, это Азиз. Да, я его вижу. Наверняка это он храпит. Идем. Посмотрим, права ли я на этот раз. Нет, это не он. Слушай, там храп еще громче. Идем. Смотри, это Марис и Джулиус. Думаешь, это они храпят? Наверняка. Я послушаю Джулиуса, а ты Мариса, ладно? Ладно. Нет, это не он. Слушай, кажется, звук идет оттуда. Бежим. Все громче и громче. Это Джудит. Проверим, не она ли храпит. Нет, это не Джудит. Звук идет оттуда. Это Лулу. Давай послушаем. Нет, это не он. Звук доносится из пещеры. Бежим туда. О, Реймонд! Это точно он. Кажется, это не Реймонд. Но кто же тогда храпит? Это принцесса! Принцесса, это я, Зук. Принцесса, мы не можем заснуть из-за твоего громкого храпа. Она не слышит. Подожди-ка, у меня есть идея. Разбужу ее вот этим. Сейчас. Не получилось. Попробуй вот это. Она по-прежнему храпит. Вижу. У меня есть другая идея. Принцесса, ау! Принцесса! Она не просыпается. Я придумала. Поцелуй ее, будто бы ты прекрасный принц. Это наверняка заставит ее проснуться. Нет, не хочу. Ну ладно, я сама. Странно, не получилось. Зук, вся надежда на тебя. Надо ее поцеловать. Ну ладно. Это тоже не помогло. Видимо, нам никогда не заснуть. Придумал. Увидишь, принцесса, там ты сможешь храпеть так громко, как только захочешь. И никто не проснется. Вот так. Теперь мы можем спать спокойно. Спокойной ночи, Зук. И тебе, Яя. Программа подготовлена к эфиру по заказу студии Ю7.